Алло. Да. Слышно, да. Ну и то точно. Андрей с утра был, он там же сделал расчеты для носа по вот этим ярмарке, которая 50 тысяч. Сколько предпринимателей да. денег крадут? Ну я не знаю. Это же получается типа просто. Это же полтава сервис уже не имеет отношения. Да. Вот. Ну, а Андрюха ж показал мне, я охерел. Ну, у них там типа по расчету получается там чисто по расчету без всяких машин, без ничего, там где-то 170 тысяч должны получать. Прикинь. И плакали, что 55 дорого. 20. Это чисто вот там 75 мест рассчитано. Сколько? 70, 70, 70, мест. 70 это пара... мест. Да. Ну, как две с половиной тысячи у них за место идет. Ну а -а -а. это только такая информация, мне эта она типа ну, скрытная, это я тебе говорю, чтобы ты знал Давид видома. Ну там не использовал, не поджебывал. Ты ж типа не, не знаешь, я, этого. я не так я просто доконю это предоставлю этот расчет. Ну ну, я к тому, чтобы а это... А ты, под... подожди, ты почему разговариваешь? Ну, ты уже, Вася. Вот уже ты. Василий Федорович. Пока а